Сколько сейчас времени, не подскажете ли? А то часов не наблюдаю. Сколько раз вы падали, не расскажете ли? А то вот я всегда летаю где-то там в облаках между птицами. Они поют мне песни о любви, в какого же мне дурака надо влюбиться, чтобы быть ближе к вам. А то я улыбаюсь